Почему новые российские автобренды не взлетают, то есть не добиваются рыночного успеха в России? Монополия виновата? Во-первых, ряд моделей машин, которые китайские производители позволили собирать своим русским промышленным партнерам, мягко говоря, не самый свежий. Темп создания и вывода на рынок автомобилей настолько разогнался в Поднебесной, что поспеть за ним с медвежьей неповоротливостью отечественных автокорпораций просто нереально. Вот вроде бы ты выбрал для своего сборочного завода в России приличную модель или даже модельный микс, несколько машин из разных сегментов, и начал их локализовывать, а через месяц китайский поставщик выкатывает на наш же рынок, но по своим торговым каналам, уже обновленный автомобиль с улучшенными характеристиками. И как в такой ситуации объяснить рынку, почему он должен брать машины, собранные на твоем локальном заводе под новорусским брендом, а не более свежий экземпляр с лого хорошо узнаваемого бренда? Ведь отечественные покупатели весьма искушенные, им подавай все только топовое, и в плане дизайна, и в плане технологий. Логично. Полагаю, что схлопывание, например, производственного проекта X-Sight, в основе которого лежат кроссоверы Chery, произошло в том числе и по этой причине. Всего в этом году в России было продано скромных 5874 автомобиля этого нового бренда. Для сравнения, продажи полностью импортируемых новейших моделей Chery в России по итогам только прошлого месяца составили 13 502 единицы, доля рынка 5%. Во-вторых, отсутствие истории новорусских брендов отпугивает покупателей. Автовладельцы задают вполне резонные вопросы. Какой будет гарантия на эти машины? Что с запчастями и обслуживанием? А как насчет качества? Не исчезнет ли этот новый бренд вместе с менеджментом через полгода после старта продаж? Кто бы что ни говорил, но маркетинг — это все. Автовладельцы в своем большинстве предпочитают выбирать известные и оригинальные автомобильные марки. Посмотрите, например, на свежую статистику продаж легковых автомобилей от коллег из агентства «Автостат» в этом году. Из новых местных брендов в топ-10 входит только один белорусский BLG, в основе модельного ряда предыдущей версии компактных Coolray и Atlas, а возрожденный столичный автобренд Москвич с локализованными джаками вообще занимает лишь 15 место в этом рейтинге продаж. Хотя я уверен, топ-менеджмент Москвича и сам прекрасно понимает, что помимо узнаваемости бренда на низкие продажи москвичей под индексом 3,6, также влияет и причина номер один, о которой я упомянул ранее. И даже русско-корейский Solaris, до новейшей истории стабильно входивший в топ-3 продаж в России под своим оригинальным брендом, сейчас едва удерживается в десятке лидеров авторынка. Остальными новорусскими автомобильными брендами, что называется, и не пахнет. И пускай все прекрасно понимают, что во многих случаях в автомобиле не меняется ничего, кроме шильдика на капоте. Рублем потребитель голосует таки за понятные китайские бренды, а не ребрендовые вариации. Факт. Еще одна причина, по которой не взлетают автосборочные проекты в РФ, это не попадание с модельным рядом в моменте. Как всем прекрасно известно, до 2022 года в мире на подъеме была ESG-повестка, то есть фокус на экологичных, электрических и гибридных транспортных средствах. У нас в стране также существует государственная программа развития электрозарядных станций и поддержки развития электромобильности, а в соответствии с прогнозом Министерства экономического развития РФ от 2021 года, в нашей стране уже сейчас должно было продаваться под 70 тысяч электромобилей, а в 2026 году целых 110 тысяч, львиная доля которых должна была производиться на территории нашей страны. Но в отличие от Северной Америки, Западной Европы и, разумеется, Китая, в России что-то пошло не так с популярностью электричек. Потребители тратят свои деньги на электрокары совсем не так, как планировали наши чиновники. За этот год реализовано всего 5655 новых электромобилей. При этом рынок электрокаров в РФ падает, а не растет.
Доля электричек в общем объеме авторынка снизилась с 1,3% в прошлом году до 0,9% в этом году. И по факту мы видим, что, например, липецкие бюджетные электромобили Evolute, донором которых выступает мощная китайская корпорация Dongfeng, со своим 0,2% доли занимают в этом году лишь 14 место в списке всех автомобильных брендов, производимых в России. Полагаю, что Motor Invest, дистрибьютор Evolute, рассчитывал на несколько другие объемы продаж и, соответственно, производства, опираясь на вышеупомянутый прогноз профильного министерства РФ. Те же более дорогие премиальные Voyah, которые также дистрибьютирует Motor Invest, но под оригинальным китайским брендом, продаются в 3 раза лучше. Парадокс, да? Быть может, за счет отечественного атома рынок электрокаров наконец-то рванет у нас. Но что-то я сильно сомневаюсь и в этом новорусском проекте, уже без очевидного китайского донорства. В-четвертых и возможно в главных, многие новорусские марки, собирающие китайские автомобили под новым логотипом, де-факто лишены поддержки материнской автомобильной корпорации из Китайской Народной Республики, на которую опираются все без исключения поднебесные дистрибьюторы. Сюда входит и рекламная поддержка, работа с прессой, и компенсирование дилерам расходов на ребрендинг автосалонов, и профессиональное обучение продавцов и механиков, и, пожалуй, самое главное, общее финансирование. Именно финансирование оттуда позволяет дистрибьюторам вкладываться в большие стоки и импортеров, и дилеров, предлагать специальные программы покупки для покупателей и играть с розничной ценой в зависимости от ситуации на рынке. Отчасти из-за отсутствия такой поддержки со стороны китайцев, откровенно провальным выглядит проект Amber Auto, созданный в корпорации с китайскими коллегами в Калининграде на мощностях Автотора. Самим балтийцам, видимо, не получается сложить финмодель при действующей ключевой ставке Центробанка РФ, как и многим другим отечественным сборочным предприятиям. Ведь если в России в текущих реалиях коммерческое кредитование, финансирование тех же стоков обходится местным коммерсантам в 20-25% годовых, то их китайские коллеги танцуют от 3-4%. Почувствуйте разницу, как говорится. Но и это еще не все. Сами китайские заводы в зависимости от выстроенных отношений со своими банками могут рассчитывать на мизерный 1% годовых, правда в юанях. Но преимущество очевидно не в пользу чисто российских дистрибьюторов, даже при разных валютах. Намеренно оставляю пространство для дискуссии с вами, уважаемые зрители. Возможно, вы найдете и пятую причину, почему новые русские бренды не взлетают на фоне параллельного оглушительного успеха китайцев за последние годы в России. Самому интересно узнать альтернативные версии. Скажу лишь одно: новые русские автомобильные бренды с китайскими корнями будут появляться и далее, учитывая усиливающиеся меры по защите отечественного автопрома со стороны нашего государства. Особенно интересно будет понаблюдать за возрождающейся уже не первый год Волгой, которую планируют скоро перезапустить в Нижнем Новгороде, и проследить за неизвестным ранее брендом Tenet, за спиной которого торчат уши лидера китайских продаж на российском рынке Chery. Ну и шутка на прощание. АвтоВАЗ со следующего года собирается начать делать качественные и недорогие автомобили. А больше автоновостей, инсайдов и юмора вы найдете в наших Рутуб, ВК и Телеграм каналах, ссылки в описании.